Дорогие друзья, всем доброго утра. Уже раннее утро. Я еще не отдыхала, но думаю, что после этого ритуала пойду немного передохну. Убрать рассорки в семье, из семьи. Как происходит это все? Знаете как? Вот вы купили квартиру, работаете с мужем, закрыли кредит. Он вам подарил кольцо. Он к вам хорошо относится. Дети хорошо учатся, слушаются вас. Одним словом, своими стараниями, работой, день и ночь, трудами, как там в фильме «Аки пчела», вы достигли успеха. А кто-то не хочет дальше развиваться, не хочет выходить из зоны комфорта, не хочет нигде учиться, не хочет больше познавать, не хочет много работать, не хочет устраиваться на тяжелую работу и так далее. Вообще ничего не хочет. Но при всем этом каждый день видит, как вы выходите, одетые, красивые, и начинает вам завидовать и ненавидеть. А если у кого-то рядом какое-то никчемное существо в штанах, то тем более, когда видит, что у вас есть муж, который вас любит, который вами дорожит, который к вам хорошо относится и хочет сделать вам приятное. Ведь люди не знают, что вы преодолеваете для того, чтобы у вас была хорошая семья, чтобы у вас дети учились, что вы с ними сидите до утра, иногда разучиваете что-либо. Нет, они этого не видят. Они видят уже результаты. Естественно, это их злит, это их раздражает. И вообще подобные люди всегда считают и будут считать, что все, что у тебя есть, это просто счастливое стечение обстоятельств, просто тебе незаслуженно повезло, и вот ты такая-то, за что вообще он тебя любит, а ты вообще вот таким, как ты, везет, а вот таким, как я, хорошим женщинам не везет, к сожалению, и так далее. Всю жизнь. Причем самое интересное, что такое могут сказать и родные люди, такое может сказать сестра, такое может сказать подруга, такое может сказать мать. Да за что он вообще тебя любит, да ты вообще этого не стоишь и прочее, прочее. К сожалению, в нашем мире такое возможно, увы. И что случается после таких посылов? Да и вообще, если даже специально что-то начитывают, насылают, но если это не очень серьезная вещь и не наслана профессионалом, то вот этот ритуал может снять. Случается то, что у вас начинаются проблемы. Ребенок в школе кого-то избил, начал плохо учиться, ребенок уронил там где-то, забыл деньги, потерял большую сумму, муж ударил машину, вы поссорились на ровном месте, значит, он вам какие-то обидные слова выкрикнул, вы заплакали. И, в общем, вы чувствуете, что в семье происходит что-то непонятное, что-то нехорошее, но непонятно, откуда это идет, этот удар. За что, почему, неважно. В соцсетях вы поехали в Египет, показали вот в обнимку фотографию. И тут же что-то случилось. Ну, например, плохо стало ни с того ни с сего. Приступ какой-то непонятный. Отвезли в больницу, дали деньги на исследования, лекарства купили. В общем, не совсем уж поняли, что там, но назначили лечение. Вот вы на некоторое время сбились с колеи, не идете на работу. Это уже минус доход и так далее. Это все либо насланные рассорки, либо зависть, которая переходит в рассорку семьи. То есть мир в семье нарушается. И вот как убрать эти рассорки, как вернуть нормальное состояние, чтобы дети успокоились, чтобы не было нервного вот этого напряжения, чтобы восстановить сексуальные отношения, потому что иногда муж и жена замечают, что они друг к другу вообще не тянутся, нет совершенно желания, какая-то пропасть образуется между ними,
Он как-то обижается непонятно на что. Вы обижаетесь на то, что он совершенно безобидно что-то сказал. Раздражительность, злость, как будто кто-то пришел в вашу семью и просто вот вселяется спокойно в каждого из вас, и вот вы друг друга просто не узнаете. И такое возможно. Если очень серьезная проблема, конечно, должна заниматься ведьма. Но если проблема средней тяжести, опять повторяюсь, то вы можете это убрать с помощью вот этого ритуала, который я вам подарю. Для этого вам нужно 10 свечей. Вот смотрите, здесь просто нечетко показывается, поскольку камера так настроена. Если сзади что-то есть, то картина нечеткая, к сожалению. Так, 10 свечей, которые нужно обмотать черной нитью, именно черной. Я не буду сейчас обматывать, потому что я заранее уже подготовила. Желательно, чтобы это был черный воск. Если не найдете, можно обычный, но желательно с черным воском оно получится намного сильнее. Внизу вот так укрепите еще одной свечой, чтобы вот так вот просто стояла эта свеча вместе. Берите рядом емкость с водой на всякий пожарный, потому что это ритуалы, где огонь очень агрессивный может быть. Расставляйте 3 свечи по сторонам. Читайте 10 раз. Эта свеча догорает. Вот маленький огарок остается. Можете потушить гасителем и все остальные свечи. Это желательно провести в сумерки и откупаться на следующий день. На следующий день относите под дерево, оставляйте 10 монет и говорите «уплочено». Отворачивайтесь и уходите. Либо кидайте в реку или в водоканал. Точно так же кидайте, 10 монет кинули следом и говорите «уплочено» и уходите. То есть здесь 2 варианта. И в одном случае, в другом случае плата принимается и заканчиваются эти рассорки. Время от времени проводите, когда тяготится у вас дом, когда вы начинаете видеть, что ребенок ни с того ни с сего болеет, или у ребенка начинаются проблемы, или что-то там, он перестал быть внимательным на уроках, начал ссориться, начал отвечать вам, грубить. В общем, вы не понимаете, что происходит. Или муж ни с того ни с сего скажет, как ты меня достала уже, что ты от меня хочешь на ровном месте. Это значит, что вам позавидовали. А если есть за что, то, естественно, еще может быть, что в спину пожелали чего-то нехорошего. А еще может быть, что сидят, сплетничают, насылая на вас то проклятие, то пожелание. Уж чтобы ты того. И нечего вот. Не заслуживаешь. Такой хороший мужик, да у тебя вот. И так далее. Как всегда. Итак. Читаем 10 раз. Нет, сначала нужно обматывать и читать 10 раз. Вот прям обмотайте очень хорошо. Таким образом. За рассорки из глаз. Семьи нашей выходи на нить и воск переходи. Притка и ссора. Мотаю вас на черную нить. В воске запираю. Рассорки из глаз. Семьи нашей выходи на нить и воск переходи. Притка и ссора. Мотаю вас на черную нить. В воске запираю. 10 раз. Рассорки из глаз. Семьи нашей выходи на нить и воск переходи. Притка и ссора. Мотаю вас на черную нить. В воске запираю. 10 раз сказали, обмотали. Значит, закрепили вот так. Таким образом, внизу можно еще одну свечу. Отдельно просто как бы так вот пальцем надавить и закрепить вот эту свечу, колонну, вот эту. Дальше читаем. Свеча начинает гореть, естественно, будет трещать, потому что вы запираете эту рассорку, то есть вы обматываете в воске, а воск это природный материал, воск в себе содержит пыльцу миллионы цветов, цветы растут на матушке земле, то есть это энергия земли, поэтому, естественно, ритуалы основное с воском происходят, потому что воск имеет особую силу, особенно черный воск, он вообще впитывает в себя весь негатив и очень быстро.
Одну секунду, вот так вот зажигаем. В общем, вы поняли. 10 раз обматывая нить нужно читать, а потом 10 раз, пока горит свеча. Нет, она будет гореть после чтения, естественно, тоже. Но в любом случае 10 раз нужно будет читать вам. Итак. Начинаем. Притка ты, притка, черная нитка, рассорки и призоры, с глаз и обиды, гори в огне, воском капай. Как воск тает от огня жгучего, так и притки и рассорки с глазы и обиды, сгорите, испепелитесь. И к тем, кто наслал или зло желал, им вернитесь. Заклято. Еще раз. Притка ты, притка, черная нитка, рассорки и призоры, с глаз и обиды, горите в огне, воском капайте. Как воск тает от огня жгучего, так и притки и рассорки, с глаз и обиды, сгорите, испепелитесь, и к тем, кто наслал или зло желал, им вернитесь. Заклято. Притка ты, притка, черная нитка, рассорки и призоры, с глаз и обиды, горите в огне, воском капайте. Как воск тает от огня жгучего, так и притки и рассорки, с глаз и обиды, сгорите, испепелитесь, и к тем, кто наслал или зло желал, вернитесь. Заклято. Знаете, сразу становится легче. Вот прям легче становится. И не важно даже, что сейчас я вас обучаю, показываю, да, что мне это сейчас особо не нужно. В любом случае, даже дела начинают открываться, потому что если вам пожелали чего-то, оно влияет не только на семью, оно влияет и на финансы, и на жизнь, и на дела, и на здоровье, и на все. Вот таким вот образом очищается, выходит и начинает гореть все то, что вы туда заперли. Но нужно дать догореть прям до низу. Там, где уже нитки нету, прям она должна прям хорошо сгореть, это все. Сразу становится легче. Даже если вы не очень уверены, что эта рассорка наслана или она в результате какой-то обиды, не знаю, какой-то зависти пришла в вашу жизнь, неважно. Проведите. В любом случае вам полегчает и очень сильно. Такой ритуал может помирить и с родителями, такой ритуал может помирить брата с сестрой, если вас рассорили. Это семья, семейный ритуал. То есть все, что наслано на семью, на родных, близких, оно начинает уходить. Если одного раза будет мало, сделайте 3 ночи кряду, 5 ночей кряду. В любом случае, после 2-го, 3-го уже начинается постепенно, вот люди начинают мириться, слушать друг друга. То есть они уже могут достучаться до друг друга. Еще раз. Притка ты, притка, черная нитка, рассорки и призоры, с глаз и обиды. Горите в огне, воском капайте. Как воск тает от огня жгучего, так и притки и рассорки, с глаз и обиды. Сгорите, испепелитесь. И все. И к тем, кто наслал или зло желал, им вернитесь. Заклято. В чем заключается смысл этого ритуала? Вы сначала обматываете, то есть вот эту энергию вы ловите, она не видна. Но в магии есть тонкий мир. Понимаете? Вот на тонком плане вы берете эту энергию и мотаете. То есть нитью вы его связываете, привязываете к этому воску. Вы его связали, а потом начитываете, и вы его сжигаете. То есть вот эта нить, обматанная вот эта черная энергия, она уходит вместе с воском, тает и уничтожается. То есть она нейтрализуется. Еще раз читаем. Притка ты, притка, черная нитка, рассорки и призоры, с глаз и обиды. Горите в огне, воском капайте. Как воск тает от огня жгучего, так и притки и рассорки, с глаза и обиды. Сгорите, испепелитесь, и к тем, кто наслал или зло желал, им вернитесь. Заклято. Ну что ж, я подожду
пока догорит. Нет, все-таки хочу ждать немного, пока начнет нить гореть, чтобы вы видели, как это происходит. Обычно начинает трещать, но, в принципе, это нормально. Хотя, смотря какая структура, так что может и тихо гореть. Это не факт. Имею в виду структуру нити. Притка ты, притка, черная нитка, рассорки и призоры из глаз и обиды. Горите в огне и воском капайте. Как воск тает от огня жгучего, так и притки и рассорки с глаз и обиды сгорите и испепелитесь. И к тем, кто наслал или зло желал, им вернитесь. Заклято. Ну что ж, дорогие друзья, желаю вам примирения в семье, мира и спокойствия. У нас проблем и так хватает. Так что не будем создавать себе новые проблемы и не будем радовать своих врагов, ссорясь с близкими людьми. Но как только почувствуем, что такое имеет место быть, тут же берем, проводим ритуал и освобождаем свою энергию от вот этих злых чар. Всем удачи!